В эфире студия «Репортер». Меня зовут Татьяна Блайда. Здравствуйте. В юридическую клинику обратилась девушка. Буквально в 10 метрах от ее пятиэтажки началась стройка. Возводят жилой дом. А вот в ГАСКе объяснить, законно ли строительство, не могут. У меня в гостях Сандра Мовет и юрист Андрей Савицкий. Здравствуйте. Наша съемочная группа побывала на месте скандальной стройки. Предлагаю посмотреть сюжет. Вот объект находится. Видите, вот где. Вот белые эти кирпичи, Здесь производится строительство. Стройка в Садовом переулке, которая стартовала два месяца назад, уже стала местным яблоком раздора. Жители многоэтажки напротив сетуют. Возведение нового здания лишило их покоя. Ну, шум постоянный с самого утра. И пылюка, и ну, рабочие работают. Это все это, это вонь, звуки, там, маты этих рабочих. Вот, машины эти заезжают. Ну и просто сам факт, что просто возле нас это непонятное строение, не хочется, чтобы у нас какой-то непонятный тут отель на этой территории находился. Местные сомневаются в законности строительства здания. По запросу жителей Садового переулка из Газка пришло два письма. В одном из них архитектурная инспекция заявляет, документы о начале строительных работ в порядке. Через месяц приходит противоположный ответ. По информации архива и канцелярии, опять же, управление архитектурой и градостроительства. В канцелярии данные о выдаче градостроительных условий и ограничений на проектирование по указанному адресу, то есть переулок Садовый 11, вот, квартира 12, отсутствует. Не зарегистрирован. То есть мы искали в реестре. Нет нигде никаких данных. Жители пятиэтажки уверены, застройщик нарушает допустимые нормы, не соблюдая дистанцию между старыми и новым зданием. Просили, покажите документы разрешительные. Он так показывал какие-то бумажки, не давал ни в руки даже правоохранительным органам. Правоохранительные органы тоже приезжали, устное предупреждение отдавали. Писали горожане заявление и в прокуратуру, но ответа так и не дождались. Вот такая ситуация. Сандра, вопрос, конечно, к вам в первую очередь. Какое расстояние от вашей пятиэтажки, которую мы увидели в сюжете, до вот этой новой стройки, которая началась полтора месяца назад? Какое там расстояние? Мерили? Меньше, меньше 10 метров. Меньше 10 метров. Да. Я так понимаю, да, в этом-то, собственно, и загвоздка, да? То есть это усложняет вам жизнь? Да, но просто занимает часть нашей преддомовой территории. Вот, мы так предполагаем, что там находится и часть, которая принадлежит дому рядом. Но это мы узнаем, когда дом по УСМД, нам перейдут документы, то есть по управлению дома. И тогда мы точно узнаем, где находится эта часть. Но это изначально так предполагалось, что дома на том куске каждый имеет по своему кусочку. Ну а сейчас занимает эта площадь около там, тысячи метров, например, или полторы тысячи квадратных метров. И там гаражи. Наверное, тоже это незаконное нахождение их там точно так же, как и стройка. Кстати, с тех пор, как вы у нас были, успели уже выстроить второй этаж достаточно да. быстрыми темпами. Ну, да. вы жалуетесь прежде всего на шум, да, да, и на то, что здание очень близко к вам и выход планируется ну, да. прямо вам в окна, правильно я да, понимаю? Да, да, да. Андрей, вот теперь вопрос к вам. Есть ли норма дистанции между домами? Вот должны по мере строителей, прежде чем поставить, построить дом, какое-то расстояние и вот сделать вывод? 10 метров – это нормально? Прежде всего я отвечу, а имеет ли вообще э, здесь стройка, имеет место право быть, или, скажем, там, да, правое основание, что у нас здесь есть на сегодняшний день, кому принадлежит земля. То есть нужно понимать, либо если это городская земля, или это земля частная, то есть на основании. То есть мы прекрасно понимаем, что строительство начинается и первичные документы, которые необходимо подложить для начала строительства, там техническую документацию, это прежде всего обоснование правое обоснование земельного участка. То ли это договор аренды с городом, то ли это право собственности на землю э, и так далее. То есть, есть и это первое, с чего бы нам, с чего бы а Давайте сразу уточним, внимание. чья это земля, да, у Сандры? Да. То есть, М -м. по всем обращениям мы обращались и через народного депутата и в прокуратуру мы обращались. Mm -hmm. То есть куда мы, в общем, только не обращались. Пока что только отписываться. Вот единственный документ это нам ответы пришли. Например, два ответа с Газкой. Которые... К ним мы еще дойдем, да, да. к ним мы еще дойдем. Куда надо писать, чтобы узнать, чья земля. Это, в принципе, доступная информация, открытая для да. горожан. Первое. Да. Безусловно, можно узнать, кому принадлежит земельный участок. Это можно узнать путем подачи запросов в органы местного самоуправления, либо в органы государственной власти, в данном случае Держкомзем. Да, как вариант. Это один вариант. Вариант Любой может спросить э и узнать, да, чья это земля. Да, есть городка, закон да. Украины mm -hmm. про обращение граждан. И, имеет право каждый обратиться и получить ответ э, в законные сроки. Это первый момент. Второй момент. Есть нормы ДБ, отвечая на вопрос, который предусматривает строительство. Сколько метров, э, опять же, какая этажность дома, жилой это фонд или не жилой фонд. И от этого, конечно, зависит и, э, скажем, метраж, расстояние э, строительства. Но судя это... по тому, что нам отвечали строители, мы заходили mm -hmm. на место стройки, это будет жилой дом трехэтажный. Вот. Жилой угу. трехэтажный дом. Какая Внутри двора. Внутри двора. Да. Да. Какая дистанция должна быть от пятиэтажки? Ну, Тоже б... зависит от да. размера высоты. Тоже, безусловно, зависит от размера строительства, от высоты. Хорошо, двора. какая минимальная? Ну, вот есть минимальное расстояние, на которое нужно отступить от дома. Но все-таки есть, наверное. Безусловно, более 10 метров. Более 10 метров, да. Менее 10 метров мы видим. То есть это можно да. сказать, что это уже нарушение. Только -то менее 10 метров утверждают жители. А... Ну, нарушение ли строительства – это безусловно, скажем, один вопрос. Второй вопрос вообще имеет ли право быть такое строительство – это второй вопрос. Вопрос получения декларации в э, начале строительства, то, о чем мы говорили, mm -hmm. как бы с вами сейчас обсуждали по поводу того, закона ли была получена декларация о начале строительства. Если вообще это декларация о начале строительства – это первое, это тот документ, который подтверждает, дает право застройщику э, начать строительство. И проводить строительные работы на территории, которая была ему отведена в законном порядке. Можно такую декларацию потребовать? Вы какие-то документы требовали, да, у застройщиков? Да, Расскажите, вот нам первый документ пришел ответ: что 30 -го, 10 -го, 16 -го, что декларация имеется, но ровно через месяц с этой же организации нам пришел ответ, что ее не имеется. Поэтому вот, собственно говоря. Почему мы просим разобраться? Потому что одна организация расходится в своих данных и ссылается на то, что была реорганизация и перешли права там, и обязанности к другим подразделениям. Ну, это мало кого интересует. Жители, например, и нашего дома, и рядом дома этого мало интересует. Ответ непонятен. То есть два ответа расходятся. Мы до сих пор не понимаем, все-таки законно или нет. Потому что и по данным дальше, кроме декларации, это квартира. Изначально была квартира и... Од, одноэтажная квартира. Да, одноэтажная квартира, да, вот адрес записанный. То есть якобы на нее по первому документу были получены, получена декларация на строительство, но без изменения к геометрическому угу. То есть никакой не об этажности там 2-3 этажа быть не могло, не могло изначально. И тоже квартира там, по-моему, 39 метров квадратных, а там, ну так, на глаз мы не мерили, конечно, линейкой, но на глаз там уже за 100 заходит. Это, это речь идет о газке, да, вот туда? Да, да, о газке, да, вот раз, вот два. Ну, то есть, ну, Андрей, можно. как да, может посмотреть. могло такое случиться, да, что одна и та же организация дает противоречивые ответы, да, и не может ответить на вопрос, законно ли строительство. Ну, во-первых, первое, здесь есть управление державной архитектурно-будивельного контроля, скажем так, одна организация, это ГАСК, так называемый, да, и одна организация это именно управление архитектурой, которая находится на Голгоре. И То есть, это разные организации в ну, разные организации. Скажем так, Нет. да, на сегодняшний день я сейчас вам отвечу, Нет. на сегодняшний день дается действительно здесь вот ответ. Я только что посмотрел, что якобы декларация есть. есть. Но вот сейчас я узнал, что, оказывается, это была квартира, в которой проводится реконструкция данной квартиры. То есть, вопрос: это декларация про начало строительства именно реконструкции или это декларация если она имеется вообще это декларация в начале строительства какого-то нового объекта опять же это вопрос номер один мы знаем что декларация согласно постановлению министерства Министерства жилищного и коммунального хозяйства там получается по если есть документы приложенные к земельному участку. Опять же, мы возвращаемся к земельному участку. Если документы на земельный участок, то есть как, отводился, как отводилась земля, то есть земля ли это города, есть ли договор аренды или это земельный участок, который принадлежит кому-то, то есть собственность есть. Опять же, очень, очень много вопросов. Если вообще в Загали эм, это декларация. Ну, то есть по ответам непонятно, нельзя однозначно ну, ответить на вопрос. ГАЗ говорит, что есть, управление архитектуры говорит, что нет. Вот то, что я сейчас увидел из данного письма. Безусловно, нужно вы имеете право обратиться и все-таки выяснить, если декларация о начале строительства. Вы имеете право узнать каким образом получалась и регистрировалась данная декларация. Но здесь, опять же, вот я как юрист просто даю определенные светы. Здесь может быть и административное правонарушение, и уголовное правонарушение, и э, наши, скажем так, разбирательства в судебном порядке. Я объясню, что такое административное правонарушение. Все очень просто. Если же мы говорим, что это самозахват земельного участка, то тут есть и уголовная ответственность, и административная ответственность. То есть... Что такое самозахват? Это по сути незаконное строительство без отведения от земельного участка под строительство жилого комплекса или это жилого дома или это, скажем так, не жилой, а ну, не коммерческой недвижимости. Да? Это первое. Второй момент, если есть декларация на основании каких документов она получалась. Ее можно обжаловать в судебном порядке. Если же, опять же, нет декларации, то мы же понимаем, что здесь уже должны при э, орган э, Инспекция Державного архитектурно-будевального контроля имеет право применять определенные санкции. Санкции в виде штрафных санкций. То есть нужно разобраться вот в этом вопросе. Я знаю, что жители милицию даже вызывали да, и нет, пытались как-то как повлиять. Что отвечали правоохранители? Они останавливали. после них останавливалась стройка ровно на один день, на следующий день все возобновилось. возобновилось все. То есть только по факту того, что был шум. Но Но насколько продуктивно, нет, да, в таких случаях вызывать полицию и как бы через полицию да, решать. Вот Это такие не вопросы. совсем, скажем так, компетенция правоохранительных органов в, рамки, в рамках полиции. Да, ну, единственное, что, я же говорю, можно выяснить до конца и разобравшись в вопросе, подать заявление про порушение криминального проваджения за фахом самовольный захват фах земельной делянки. Только таким образом можно в принципе, что касается уголовной ответственности, это гражданско-правовые гражданско отношения и прежде всего административно-правовые отношения. То, что между органом. Инспекция державная архитектурно-будинковального контроля между субъектом, который строит, ну и между субъектом фактически, который обращается, если это в исковом производстве. То есть... Ну начинать нужно с газка, того mm. же, да? К... Начинать нужно первое с чего, конечно, необходимо получить информацию. Есть же все-таки декларация или нет? Ответы пока расходятся, вот, да? Говоря, да, это, это первое с чего необходимо да. начинать. Второй момент получить информацию по поводу земельного участка. Отводилось для строительства, если вы говорите, что там уже второй, третий этаж строится, то есть отводилось ли в законном порядке э, данный земельный участок под строительство или нет. Э, это можно, в принципе, я уже говорил, это в открытом доступе можно получить такую информацию, ссылаясь на закон про звернение громадян Украины. Сандра, там, ну, насколько я слышала, и вы мне рассказывали по слухам, это будет гостиница, правильно? Да. Вот на гостиницу, да, на коммерческое строение нужны какие-то особенные документы? То есть дело усугубит, если это гостиница, а не жилой, например? Там, конечно, там когда получ... декларация про начале строительства, там предлагаются определенные технадзоры, тех... ну, там определенный пакет документов, Который говорит о том, что это э, не жилое помещение, а помещение связано там, с коммерческой деятельностью и так далее. То есть там есть определенный перечень. Опять же, проектная документация должна быть соответствующая. То есть это, мы же не можем сделать проектную документацию, а выстроить там гостиницу. То есть это же должна быть проектная документация, что там все-таки есть эта гостиница, ну, скажем, не, не, жилое, не жилой фонд. Назовем это так. Вот. Поэтому первый момент, это, конечно, Разобраться с документами, есть все-таки декларация или нет. Второй момент, как получалось регистрировалась эта декларация? Обжалование этой декларации в судебном порядке. Дальше. Возбуждение возможно криминального проваджения в рамках захвата, самозахвата. Но все-таки, если и противоречивые... штрафных санкций, безусловно, если нет декларации про начало строительства, то э, инспекция Державного архитектурно будивельного контроля должна отреагировать в рамках, э, конечно, штрафных санкций, безусловно, на того субъекта. Если противоречивые который... ответы приходят, отправлять повторные запросы, и вот как разобраться, да, да в этом-то загвоздка. И вот, все, да? да, и еще вопрос. Вот, например, да. если мы уже обращаемся в прокуратуру, если мы обращаемся к депутату, у нас житель другого дома недавно мне сказал, что он тоже позвонил на горячую mm -hmm. линию тоже только в Киев. Я не помню, как это называется, куда именно. Mm -hmm. По тому же вопросу. То есть, что происходит? Происходит mm -hmm. сейчас отписка. То есть, те отправляют туда, то есть, известно Собственно говоря, почему мы и обратились сюда? Потому что мы не можем сами справиться мы просим помочь, просто я как от лица жителей нескольких даже домов, то есть это не только дому 16-18 по переулку Среднефонтанского мешает, и дому рядышком с нами, 47-му и 51-му. Mm -hmm. То есть, в принципе, все пытаются что-то сделать, но никто никак не реагирует. Я думаю, специалисты юридической клиники mm -hmm. помогут и в этом вопросе. Спасибо, что были с нами. Телеканал «Репортер» Татьяна Блайда. Увидимся. Счастливо.